मैं जानता हूं मुझे क्या चाहिए, कि मुझे किस तरह का देवता बनना चाहिए तुम्हारे लिए, हम सबके लिए। नहीं Loki! Сколько бы я ни просил, но ты же знала, что меня теряла. Я босиком по стеклу бегал так упрямо. И если бы не твой милый голосок, я бы упал, сделав последний вздох. И звезды мирно падали, как будто для меня. Я каждый раз загадывал тебя не потерять, но больше не могу, я просто мучаю себя. Теперь ты пожалел моя. В камине в 6 утра фотография твоя. Горят воспоминания.